Что тут у нас и наркоманы, там и алкаши всякие. Так. Это... Чё это было? Пошли отсюда. Нафиг, пошли. Да, с вами Анна Соло и Наташа. И тут у нас такая вот заброшка. Ну что, начинаем видео. Пойдем в здание. Так, что тут у нас тут вход. Тут очень сильно воняет. Чем? Мусором. Тут вон чердак Не открытый. тело, нет? Не, мусором. Трупа нет? Да хрен знает, я тут проверял, нету. Да, ты здесь уже был? Нет, я тут первый раз. Так. Да, мусора вот тут до хрена. А что там мухи летают? Может, это действительно тут? Мусор. Мусор? Да. Нет мусора. А если тут будет мусор? Да, разве же это мусор? Да. Нет. Так, что пройдем. Вроде бы тут никого нет. Здание, в принципе, маленькое очень. Ну, тут вот есть чердак, я на него не буду лезть, потому что тут... Где? Ты слышал? Нет. С чердака. Тут есть кто-то? Слышал? Да. Это что было? Не знаю, зацени камерой. Тут кто-то есть. А вон та дыра, это что? Выход еще один? Это крыша проломленная. Я же говорю, я не буду на крышу залазить, потому что здесь она поломанная слишком. Так, тут сейчас серьезно кто-то есть, потому что тут у нас и наркоманы, там и алкаши всякие. Так. Здесь что, пытались ремонт делать? Очень смешно. Так. Не, ну смотри, стены обскабливали. Да, вроде бы. Доски сорваны с пола. Тут у нас шмотки чьи-то. Наверное, тут кто-то спал. Но, точнее, не наверное. Так. Это... Чё это было? Пошли отсюда. Нафиг, пошли. Да. Я здание показал, Тут страшно. Нет, серьезно, стрёмно. Вы слышали эти звуки? Зацени дом еще. Вот этот дом. Смотри, обувь стоит какая-то. Где... О, да. Новые цыганы. Ну, конечно, новая. Ну да, почти что новая. Да. Подумаешь, 10 лет. Так. Ну, это здание... Покупайте дом хороший, в хорошем состоянии. Окна нужно вставить и ремонт сделать. Да, всего лишь 10 гривен. Кстати, я вам еще раз напоминаю, я про садик не забыл. Просто на том видео еще не набралось 10 лайков. Как только набирается 10 лайков, я сразу снимаю вторую часть по садику. А пока что всем пока.